Добро пожаловать на канал Kilatus Информатика. Если вам нравится учиться самостоятельно ремонтировать свою технику и давать ей вторую жизнь, вы попали по адресу. На канале Kilatus Информатика вы найдете реальные решения, подробно объясненные шаг за шагом по ремонту компьютеров, пылесосов Dyson, устройств Thermomix и многих других бытовых приборов. Наша цель – помогать вам понятно и практично, чтобы вы могли сэкономить деньги и без лишних сложностей отремонтировать свои устройства. Если это видео было для вас полезным, не забудьте поставить лайк, подписаться на канал Kilatus Информатика и включить уведомления, чтобы не пропустить ни одного ремонта. Напишите в комментариях, какое устройство вы хотите, чтобы мы отремонтировали в следующем видео. В Kilatus Информатика мы ремонтируем, учимся и даем технологиям вторую жизнь.